श्री सिद्धांत सरस्वती विजयते गौरी गोष्ठीपति वंदे गुरुपद द्वंद्वं भक्तबिंद समन्वितं श्री चैतन्य प्रभु वंदे नित्यानंद सहोदितं श्री नंद नंदन वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनो समयुक्तं वृंदावन मनोहरम् वांछाकल्पतरुवश्य कृपा सिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः मुखं करोति वाचालं पंगुं लंघयतगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं वृंदावै तुलसीदेवै पियावै केशवश्च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्वत्वै नमो नमः नारायण नमस्कृत नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरे संकीर्तने कृष्ण कथोपदेश गौरीय पत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्ति युक्त भक्ति प्रमोदाक्ष जगोद वरुण धैयम सदा परिभवग्नम अभिष्टदोहम तेथास्पदम शिव विरिंचनुतम शरण्यम भीतात्तिहम पुनुतपाल भवाद्दीपूतम वंदे महापुरुषते चरणारविंदम यत् पाद पल्लव नख चंदमणि छटाय विस्फुरजित किमपि गोवधू शिवादर्श पूर्णानुराग रस सागर सार मूर्ति साराधिका मयि कदा कृपां करोषि श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिव सदी गौर भक्तबिंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे अजानुलंबित भुजौ कनकावदतो संकीर्तनय कवितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वंदे जगत्प्रियकरो करुणावतारो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे अजानुलंबित भुजौ कनकावदतो संकीर्तनय कवितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वंदे जगत्प्रियकरो करुणावतारो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे नमामि गंगे तव पाद पंकजं सुरासुरैर्वन्दितोद्दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासिनित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं गङ्गातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरीनिरन्तरविभूषितवामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारम् वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं वागीशजुष्वदने
Lakshmir jasacha bhakshasi jasyasti hidaye sambhit pam nishingamaham bhaje Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Sangsar Sindhu Tarane Hidayam Jadi Sad Sankirtanam Ritarase Ramate Manoschet Premam Budhau Viharane Jadi Chitta Biti Chaitanya Chanda Charane Kurutanuragam Chaitanya Chanda Charane Kurutanuragam Sangsar Sindhu Tarane Hidayam Jadi Shad Sankirtanam Ritarase Ramate Manoschet Premam Budhau Viharane Jadi Chitta Biti Chaitanya Chanda Charane Kurutanuragam Chaitanya Chanda Charane Kurutanuragam Gaudiya Goshtipati Shri Srila Bhakti Siddhanta Sarasvati Госвами Такур Прабхупада Парамамса Джагадгуру сказал стабилирся, установиться в ачаране Гуранги Махапрабху это значение настоящей проповеди. То есть нужно установиться в ачаране Гуранги Махапрабху. Это истинное значение проповеди. Гаудия Гоштхипати Шри Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад Парамамса Джагадгуру сказал полностью установиться в ачаране Гуранги Махапрабху называется проповедь. А иначе вы будете просто давать какие-то лекции безосновательные, сухую философию. И это не будет настоящей проповедью. Ачаран Гуранги Махапрабху имеется в виду полный ачаран Гуранги Махапрабху. Нужно быть установленным в Харибаджане. Вчера я сказал, что когда я получаю полную милость Гуру Варги, предположим, я получил полную милость, абсолютную милость Гуру Варги, и тогда, по милости Гуру Варги, Махапрабху будет доволен мной. Яша Прасада, Бхагават Прасада, Яша Прасада Нагадих Кутопи. Если я получил милость Гуру Варги, это означает, что я получил милость Гуранги. Полную милость. И в таком случае я не смогу говорить о какой-то сухой философии. Ну, имеется в виду, что не будет идти речи ни о какой сухой философии. Тогда мой ачаран, все, что я применяю в жизни, я буду говорить об этом. И это, в этом заключается учение Гуранги Махапрабху. Все, что он нам показал посредством своего ачарана, это учение для нас. Садо Паша Шриман. В хинди, в Харикатхе на хинди я уже об этом сказал. Джагадананда Пандит — это вечный спутник Гуранги Махапрабху. Он написал в своей книге «Премамививарта». Он написал, все заявляют, что они дороги Гуранги Махапрабху. Джагадананда Пандит пишет, шутя, «Гурарами, Гурарами». Недостаточно просто сказать, что мы принадлежим Гуранге. На Бенгале. Очень красивые шлоки. Джагадананда Пандит написал, что если вы просто заявляете, вы совершаете Гуранга Бхаджан,
Гурарами, я принадлежу Гуранге, я Гуранги. Если вы это заявляете на словах, это бессмысленно. То есть недостаточно просто сказать об этом, заявить об этом. Это бесполезно. Когда вы примените на практике ачаран, показанный Гурангой Махапрабху, Гуранга Махапрабху показал ачаран. Если вы будете в состоянии применить все это в своей жизни, тогда вы станете дороги Гуранге Махапрабху. Гуранга Махапрабху каждым своим поступком, каждой своей деятельностью, каждым своим настроением, все его настроения, все его поступки, они имеют тайное значение. И если я смогу применить на практике ачаран Махапрабху в моей жизни, тогда никто меня не сможет остановить. Не существует такой силы, которая бы меня смогла остановить. Если я установлюсь в ачаране Гуранги Махапрабху, никто меня не остановит. Джагадананда Пандит говорит, если вам удастся принять ачаран Гуранги Махапрабху, то, что показал Гуранга Махапрабху, тогда все в порядке. Гурар ачар, гурар вичар. Но если вы одеваете какие-то одежды, оранжевые, или помешаете себе на тело тилакрадакунды, это не принесет никакого результата. И внешне я показываю, как я совершаю Гуранга Бхаджан, и я наношу тилак на тело. Смотрите, смотрите, как я одеваюсь. Но в тайне я занимаюсь всякой ерундой. У меня нет абсолютно твердости характера. Я втайне занимаюсь ерундой. И в таком случае вы будете наказаны. Гурар ачар, гурар вичар. Гуранга Махапрабху сразу же вас остановит. Он внутри сердца. Как я могу его обмануть? Сам Гуранга Махапрабху находится в моем сердце в форме параматмы, в виде параматмы. Он все знает. И в первый день я вам сказал одну вещь. Я вам прочитал одну шлоку. Парикшит Махарадж спросил Шукадева Госвами. Парикшит Махарадж спросил Шукадева Госвами. Почему так происходит, что те, кто поклоняется Ганеше, Дурге, Сурье, Шиве, они богаты, они получают все в своей жизни, они наслаждаются жизнью, а вайшнавы, у них нет денег, они только поют Хари Кришна. Почему так происходит? Почему, как правило, вайшнавы, они не скинченные? Как же так? Они же поклоняются Верховному Господу, они могут получить все, должны бы. И тогда Шукадева Госвами ответил: «О, Раджан, постарайся учти этот момент. Полубоги, они в пределах материального мира. Все, вплоть до Брамы, они в пределах этого материального мира. Может быть, кто-то, у него нет тела физического, у них есть тонкое тело. Все, Кришна сказал Арджуне, все от Брамы до последнего муравья или комара, они крутятся в самсаре. Тогда Шукадев Госвами ответил: «О, Раджан, учти, пожалуйста, что полубоги, они принадлежат материальному миру, но Хари, он не из этого мира, он вне материального мироздания. Хари Татва не принадлежит материальному миру. Как ты можешь сравнивать эти вещи?
Те, кто поклоняется полубогам, они в этом мире, они хотят денег, положения, и тогда это все на самом деле мусор. Вы просите мусор, ну и вы получаете мусор. Вы спрашиваете мусор, просите. Но вы не просите настоящее богатство, что есть Кришна-према, то, что хотел дать Махапрабху. Вот почему Шукадева Госвами дал ответ: «О, Раджан, учти, пожалуйста, этот очень важный момент». О, Раджан, Хари не принадлежит этому материальному мирозданию. Он ниргуна. Он вне этого мира. И он наблюдает за всем, находясь в твоем сердце. Он видит все. Я вернусь к обсуждению Веданты. Бхагаван, у него нет ни рук, ни ног, ни глаз, но он может видеть все, он может принять все, он может бегать. У Бхагавана нет ни глаз, ни рук, ни ног, но он может бегать очень быстро, и он может принять все, он может все увидеть. И как же это возможно? И между Сарвабхаума Бхаттачарьей и Махапрабху завязалось вот это обсуждение. И они такой своего рода спор. Мы потом вернемся к этому моменту. Если кто-то хочет поклоняться Хари, когда кто-то поклоняется Хари, как он может ему поклоняться? Находясь на материальном уровне, не злитесь. Находясь на материальном уровне, невозможно поклоняться Хари. Чтобы поклоняться, чтобы начать поклоняться Хари, вам нужно освободиться от материи. Одним прекрасным днем вам придется пересечь этот уровень материи. Но полубоги, они в материи, и вы в материи, в Майе. Вот почему в Арчан Падати, там, где описывается, как правильно совершать арчан, руководство по арчану, там находится одна мантра. Если вы хотите поклоняться полубогам, тогда вам нужно развить дева-бхаву. Могу вам привести один пример. Наш Пундарик Видьяниди — это великий Гора-паршат, спутник Гауранги. На самом деле он Вришабану Махарадж, в играх Кришны. Он Вришабану Махарадж, отец Радарани. И когда он садится для того, чтобы совершить поклонение Шалаграм Шиле, у него есть Шалаграм Шила, и он каждый день, каждое утро он... Каждое утро он находит кусочек золота рядом с Шалаграм Шилой. Сейчас никто в это не верит. Но такое случается. Поэтому прежде чем начать поклоняться Шалаграме, он, как правило, выпивал воды Ганги. Но на самом деле, перед тем, как совершить арчан, запрещено пить воду. Если же вы попьете перед задолго до рассвета, например, в 3 утра, тогда ну, не вопрос. Нужно в предыдущий день только попить. Но после уже брахма-мухурт, это уже, ну, уже нельзя. Нельзя уже пить. Сначала вам нужно прочитать Анник, совершить поклонение в уме. И Пундарик Видьяниди, прежде чем начать поклонение, он пил воду Ганги. Странно.
он верил в то, что после того, как он попьет воды Ганги, он станет чист, потому что воды Ганги чинмой, они трансцендентные, а Ганга снисходит из духовного мира. Ганга, она снисходит от лотосных стоп Бхагавана, поэтому Пундарик Видьяниди, у него было такое понимание. Сначала он пил воду Ганги, а потом начинал поклонение. Шри Чайтанья Махапрабху нас хотел научить, Бутта Шуди. Постарайтесь понять. Наше тело, оно состоит из крови и мяса. И наше тело, оно само по себе осквернено. И перед тем, как совершить очищение, нам нельзя даже дотронуться до шалограмма. Если человек, преисполненный материальных грязных желаний, когда он дотрагивается до шалограмм Шилы, шалограмм говорит, что он чувствует, как будто его протыкают ножом. Как будто шалограмм говорит, я чувствую себя, как будто меня в нож втыкают. Это настолько больно. Поэтому прежде чем дотронуться до шалограмм, до Гирирадж Махараджа, вам нужно сначала очиститься. Вот почему Шриман Махапрабху нас хотел научить Бутта Шуди. Это мантра, с помощью которой вы сможете очиститься. Я не это тело, я не король, я не попрошайка, я не браман, я не шудра, не кшатрия, я никто из перечисленного. Моя личность — это духовная частичка. Я душа. Ваша душа, она чиста. Все души, они чисты, они не осквернены. Души не осквернены, но души, они покрыты майей. А атма сама по себе, она чиста. Атма твоя, его, атмы всех. Атма, она чистая. Но в контакте с майей атма покрывается. И вот это покрытие, оно означает осквернение. И вам нужно освободиться от этого осквернения. Нужно очиститься. И когда вы поймете, я не мужчина, я не женщина, я не король, я не попрошайка, я ничего из этого. Я всего лишь атма. Все атмы, если Бхагаван сказал, что атма, у нее женский род. Это шакти-татва, это энергия. Все атмы — это шакти-татва. Шакти — это женский род. Шакти — она женского рода. Мы можем получить огромную удачу, когда мы почувствуем, конечно же, не все могут это почувствовать, когда мы почувствуем, что мы слуги слуг. Гопи Бартур Пада Камаларьор. Слуга слуги, слуги слуги, служанка служанки. Это наивысшая идентификация личности. То есть здесь, конечно, все зависит от раса татвы. Иногда дживатма, она в шанта-расе, иногда в дася-расе, мадуре, вацале. Но максимальная раса, она была показана Гаурангой Махапрабху. И принять в свою жизнь Ачарат Гауранги Махапрабху — это не шутки. Все, что нам показал Гауранга Махапрабху, это все было для того, чтобы нас научить.
ему, зачем ему этим заниматься? И Кришна сказал Арджуне: «Арджуна, смотри, у меня нет никаких обязанностей». Арджуна, что я должен делать? У меня нет обязанностей, но тем не менее я должен это делать, потому что если я это не буду делать, тогда никто это не будет делать. Вот почему я делаю это специально. На самом деле у меня нет ответственности никакой, у меня нет никаких обязанностей. Тем не менее, я все делаю таким образом, люди могут научиться у меня. Чайтанья Махапрабху — это не преданный, но он специально становится преданный, чтобы нас научить всему. И Джагадананда Пандит хотел сказать, он сказал: если мы достигли уровня, и мы приняли ачар, ачаран Гуранги Махапрабху, тогда наш баджан, он успешный. И тогда кто-то может стать проповедником, зная или не зная этого. Не зная, как можно проповедовать, не зная об этом? Да, это возможно. Предположим, есть один Махапуруша, и он просто поглощен в баджане, и он не совершает баджан. И когда люди на него смотрят, они меняются. Их ум меняется. Он специально не идет, не проповедует, и он совершает проповедь неосознанно. Посмотрев на Гуру Кишор Дас Бабаджи Махараджа, на Джаганнат Дас Бабаджи Махараджа, можно изменить свою жизнь, потому что они уже установлены в Ачаране Гуранги Махапрабху, и это уже означает, что они проповедники, поэтому что здесь неправильного? Гуру Кишор Дас Бабаджи Махарадж, он никогда не ездил в Америку, но его ачаран — это проповедь. Все, что бы он ни делал, — это проповедь. Проповедь означает, когда вы получили очень много крипы, и она просто переливается за края. И тогда у вас появляется интерес раздать эту крипу другим. Я утром об этом уже сказал. Когда крипа, она переливается за края, и вы раздаете эту крипу, это означает проповедь. Так или иначе, я уже сказал, что Чайтанья Махапрабху, он просто себя вел как обычный человек. То есть он задумался, где же ему остановиться, где же ему жить. И преданные, они посоветовали: смотри, подходящее место — это Кашимишра Бхаван. Потому что Кашимишра Бхаван находится на полпути между океаном и храмом. Если Прабху захочет отправиться на океан, будет очень удобно ему это сделать. И точно так же он сможет ходить в храм. В то же самое время здесь есть красивые сады. Прабху будет здесь счастлив. Это место спокойное, и в то же самое время оно недалеко от храма и океана. Кашимишра Бхаван — это Гамбира. Гамбира значит серьезность, важность, таинство. Столько много значений у слова «гамбира». Значит, таинство, секрет, что-то очень важное и весомое, серьезное. Махапрабху там, он остановился там, тогда, конечно же, это место, оно таковым и будет. И тогда Махапрабху, он спросил Кашимишру: «О, ты мог бы мне предоставить комнатку у тебя?» И Кашимишра, он расстроился очень сильно. «Почему ты меня спрашиваешь? Это все твое. Ты можешь взять что пожелаешь. Это все твое. Ты можешь остановиться в любой из комнат. Это все твое. Все посвящено тебе». Но Махапрабху, как обычный человек, он спросил. Попросил Кашимишру разместить его у себя. И в итоге он поселился в Гамбире. И все преданные, они жили по соседству, недалеко от Махапрабху. Харидас Такур, он получил место
рядышком с Тота Гопинат. Там был сад Айтота. И там находится Баджан Кутир Харидас Такура. Айтота, сад, он был очень огромен. Это недалеко от Гамбиры Мандира. Сейчас вам нужно выйти из Гамбиры и пройти зигзагом, и тогда вы дойдете до Баджана Кутира. Но в те времена там не было зданий построено между. Все было с садом. Когда мне было 7-8 лет, я помню, в Джаганатпуре не было ни отелей, ни зданий, ни множества зданий, и все было свободно. Это было около 60 лет назад. Я помню, я был маленьким мальчиком. Океан. И океан, он звучал так громко, что невозможно было даже уснуть. А сейчас звук океана растворился в суматохе. Отели, гестхаусы, все осквернено. И в те времена из Гамбиры Мандира вы могли увидеть Баджан Кутир Харидас Такура. В те времена можно было посмотреть из Гамбиры Мандира. Харидас Такур остановился в таком месте, которое было видно из Гамбиры Мандира, а Джаганат Чакру можно было увидеть из любого места. Потому что в те времена не было столько много преград, отелей и так далее. Если даже с океана можно было видеть. Харидас Такур получил тоже очень хорошее размещение, был размещен в очень хорошем месте. В Тота Гопинатхе, в храме, там был сад Айтота. И там, в этом саду, Махапрабху лично нашел виграху Тота Гопинат. И эта виграха, она была под землей. Махапрабху ее откопал. Однажды Махапрабху отправился в сад и стал рыть землю и достал виграху Гопинатха, большой Гопинатха. Гопинат, он сидит. Этот Гопинат, служение этому Гопинатху взял на себя Гададхар Пандит, получил это служение, получил Гададхар Пандит. Гопинат не отличен от Гуранги. Таким образом, Махапрабху ходил в Джаганнат Мандир каждый день, танцевал, пел, совершал парикраму. Это все, чтобы нас научить. В те времена Махапрабху еще не ушел в глубокую бхаву. То есть изначально он показывал другие лилы. То есть он еще в те времена не ушел вглубь. Он совершал Харинам Санкиртан. Вот почему написано в Чайтанья Чаритамрите. Махапрабху нам хотел показать сначала нам Санкиртан, а потом он уже углубился в свое настроение, но это случилось позже. Махапрабху отправился на юг Индии, на север Индии, он посетил столько много мест. И после того, как Махапрабху вернулся, он углубился в свое настроение. И его бхава, она просто достигла экстремального кульминации. И вот мы обсуждаем, чем Махапрабху занимался в Джаганатпуре. Все панды, они знали Гурангу Махапрабху. Махапрабху не мог скрыться ни от кого. Махапрабху хотел всегда
Махапрабху хотел себя всегда выдавать за преданного, но как он мог скрыть свое бытие, свою айшварию? Но все, когда на него смотрели, они думали, как же возможно? То есть во всей Вселенной вы не найдете ни одного такого человека, который был бы похож на Гурангу Махапрабху. То есть всем было ясно, кто он такой. И Сарвабхаума Бхаттачарья был самым знаменитым майявади пандитом. На самом деле я не могу использовать слово пандит, потому что пандит — это понятие очень... Это слово обозначает нечто определенное. Бхагаван Шри Кришна объяснил Удаве, что это значит. Но, тем не менее, я вынужден использовать это слово, чтобы вам объяснить, что он очень был большой ученый. Когда я знаю санскрит, и я знаю все шастры, и считаю себя пандитом, это неправильно, потому что это не настоящее значение слова «пандит». Я знаю шастры, писание, и я знаю санскрит. Нет, это буквальное значение слова «пандит». Но настоящее значение было дано Бхагаваном Шри Кришне Удаве. Вчера я вам уже сказал о том, кто является скупцом или бедняком. Бхагаван Шри Кришна. Кришна спросил, Удава спросил Кришну, а Кришна ответил. И Удава также задал вопрос Кришне, кто настоящий пандит? И Прабху ответил. Не забывайте этот ответ. Тот является пандитом, кто осознает, кто знает, что если он пойдет налево, то он будет заточен в узы Майи, а если он пойдет направо, ну, условно говоря, то он освободится и сможет совершать Кришна-бхаджан. То есть пандит знает с точностью, что делать, а что не делать. То есть, ну, это вкратце, там большое объяснение, большое значение. Кришна сказал всего лишь одну строчку по поводу того, что означает слово «пандит». Но если вы углубитесь в значение, иногда я говорю, то есть Прабхупада сказал, те, кто полностью посвящают свою жизнь лотосным стопам Кришны, только у них есть сила говорить об абсолютной истине. Что это значит? Это значит, что тот, кто Тринадапи Сунич, он может говорить Харикатху. И это я вам могу доказать, как в математике. А равно Б, Б равно С, С равно Д, и тогда А равно Д. Это логика. И в самом начале Махапрабху он нам уже сказал вот эту шлоку Тринадапи Сунична, Тарурапи Сахишну, Намани Наманада, Накиртания Садахари. Те, кто скромнее травинки, те, кто более толерантны, чем дерево, и те, кто предлагают свое почтение всем другим, всем и не ожидают почтения в отношении себя, они могут совершать санкиртан. То есть самое... изначальная квалификация для того, чтобы совершать Харикиртан, это Тринадапи Сунична Бхава. Перед тем, как давать Харикатху, вам нужно достигнуть этого качества. Вам нужно заработать это качество. Вам нужно достигнуть Тринадапи. А что значит Тринадапи? Прабхупада говорит, что те, кто... Только те, кто находится в линии в Анугате, только они могут говорить Харикатху. А иначе люди будут испытывать страх. Если кто-то испытывает страх, говоря об абсолютной истине, это значит, что они ожидают Лаба Пуджу Прати. Вот почему они не имеют права говорить Харикатху. Им страшно, потому что они ожидают почести от вас. О, если я скажу таким образом, тогда мне никто не будет
выражать свое почтение. То есть более разумно, если я буду какие-то сладостные вещи говорить, тогда все будут говорить «Махарадж ки джайо» и будут предлагать мне гирлянды. То есть если вы подумаете, если вы шаранагата, то вы тринадапи, и только те, кто тринадапи, они могут говорить харикатху. Они могут говорить такую харикатху, которая как огонь. Тринадапи не значит, что кто-то там устраивает спектакль, такой весь скромный, а сам даже не может говорить об абсолютной истине, только говорит всем дандават, дандават. Это спектакль, это не тринадапи. Тринадапи означает, что вы должны говорить об абсолютной истине, для того, чтобы спасти обычных людей. Вы не можете скрывать абсолютную истину. Вы ее скрываете, потому что вам нужна слава и почести. Сарвабамамбатачарья. Я не могу использовать слово «пандит» в его отношении, но мне приходится его использовать. Сарвабамбатачарья, он знал не только Майавадвичар, он знал все писания. Это был самый важный майявади, но он также знал все другие шастры писания. Он знал логику, веданту, веды, все что угодно, он все изучил. И Майапрабху сказал ему: «Ты на самом деле ты Девгуру Брихаспати, духовный учитель полубогов. Ты Девгуру Брихаспати». Понимаете? Сарвабамбатачарья, он почувствовал счастье, очень обрадовался, когда он увидел Гурангу. Прям как Пракасананда. Пракасананда не знал, что это Чайтанья Махапрабху, это Верховный Господь. Он не догадывался об этом. Он думал, что он просто молодой юноша. И он сказал ему в Варанаси, Пракасананда Сарасвати в Варанаси, он дал наставление всем: не ходите к Чайтанье, не ходите к нему, он обманщик, он знает какую-то магию черную. Пракасананда так сказал. Пракасананда посоветовал, ну, дал наставление всем. Все, когда с ним встречаются, начинают сразу воспевать святые имена, танцевать. Не ходите к нему, вы все потеряете. А, правда? Но тот Чайтанья Махапрабху, когда он в итоге явил себя Пракасананда Сарасвати, то есть Пракасананда Сарасвати постоянно критиковал Махапрабху, и он говорил «Чайтанья». Он не мог сказать «Шри Кришна Чайтанья». Он постоянно говорил «Чайтанья, Чайтанья». Только Чайтанья, не Шри Кришна Чайтанья. И он его постоянно игнорировал, он постоянно повторял: он абсолютно бесполезный саньяси, вы, если к нему обратитесь, вы все потеряете. И тогда Махапрабху явил такую лилу, и он встретился с Пракасанандой. Это большая история, я вам потом подробно расскажу. В общем, когда Пракасананда встретился с Махапрабху, и он увидел, посмотрел на него, и он задумался, а кто это? Когда Чайтанья Махапрабху явился в ассамблею, его пригласили, Махапрабху явился туда специально, чтобы спасти их. И после того, как он там появился, он помыл свои ноги там под краном и прям сел там, где все моют ноги. Это в этом грязном месте. И тогда все сказали: почему ты сел в грязном месте, почему ты с нами не садишься? Смотрите, я падшая душа, у меня нет никакого права сидеть рядом с вами, вы все такие возвышенные. Не-не, это нехорошо. Тогда Пракасананда схватил Махапрабху: пожалуйста, сядь здесь с нами. Махапрабху сказал: у меня нет права сидеть с вами, я падшая душа. И это была своего рода магия. Махапрабху помыл свои ноги и сел в грязном месте. И потом он стал излучать сияние. Специально он так поступил. Он, когда сел в том месте, он излучил сияние тысячи солнц. И все майявади, они просто посмотрели на него. И, о, он такой сияющий. Тогда
Они его схватили и сказали, садись здесь. Нет, нет, у меня нет на это прав, вы все такие возвышенные. Не-не, сядь с нами. У нас есть один вопрос. Ты из нашей сампрадаи. Майявади думали, что Прабху был Майявади саньяси. Они думали, мы Майявади, и он тоже Майявади. Ты из нашей сампрадаи. Ты Майявади саньяси. Почему ты с нами не общаешься? Почему ты не слушаешь веданту у нас? Почему ты не читаешь веданту сам? Ты только поешь Харе Кришна, Харе Кришна. И тогда Махапрабху сказал, мой гуру Махарадж сказал мне, он увидел, что я абсолютно необразованный. Вот таким образом он ответил про Касананда Сарасвати, чтобы разбить его ложное эго. Что же тут сказать? Мой гурудев, когда он увидел, что я абсолютно падшая душа, необразованная, и не... он мне сказал, что у меня нет прав читать веданту, и он сказал, воспевай Махамантру, и все у тебя будет хорошо. И таким образом я исполняю приказ гурудева. Я... На самом деле, это не я танцую, это мантра, она такая сильная. Я когда начинаю ее петь, я начинаю танцевать. Я просто, когда начинаю воспевать святые имена, я не могу остановиться. Когда бы я ни начинал воспевать святые имена, я тут же начинаю танцевать. Я приведу вам пример. Как Махапрабху разбивал ложное эго всех и каждого, и в тот же самый момент он не был строгим, он никого не оскорблял. И это был такой подход. Когда бы Махапрабху не захотел поменять мнение кого-либо, почитайте все книги о Гауранге. Он применял такой метод, что никто просто не мог обидеться. Когда Махапрабху встретил буддистов, гуру буддистов, и буддисты, они хотели обсудить одну тему с Махапрабху, и Махапрабху очень вежливо дал ответ на все их вопросы. И после этого буддисты, они решили осквернить этого саньяси. Он выглядит, он такой красивый. Мы поступим следующим образом. Мы приготовим что-то грязное, и мы ему это поднесем как просад. И тогда этот лидер буддистов, он решил, хорошо. Он взял какой-то грязный рис. Также Рамануджачарья, ему поднесли яд с просадом, вместе с просадом. В Чаранамриту ему поместили яд, хотели убить Рамануджачарья. Вы не знаете об этом. И когда вот этот лидер буддистов, он сказал, смотри, вот тебе просад. И тогда Махапрабху сказал, просад, дай мне. Как только буддист сказал, смотри, вот здесь просад тебе. И тогда Махапрабху сказал, где просад, дай мне просад. И он взял эту большую тарелку. И тогда прилетела огромная птица, она схватила эту тарелку и улетела наверх. И тогда эта тарелка, она упала на голову этого лидера. Кто хотел совершить вот такой вот поступок нехороший? Он был тут же наказан. Это металлический этот, то ли там... Тарелка, то ли кастрюля, она упала прямо ему на голову. И он сразу кровь появилась. Махапрабху никогда не ругался ни с кем. Никогда. И точно так же в случае с Сарвабхаумом Бхаттачарья. Я снова повторю это, что Бхагаван Шри Кришна сказал, что тот является пандитом, кто знает очень ясно, что делать можно, а чего делать нельзя. Если ты будешь делать это, то ты будешь заточен, а если ты будешь делать вот это, то ты будешь спасен. То есть пандит — это тот, кто знает очень хорошо, что делать, а чего не делать. Пандито Ванда Мокшавит.
тот, кто знает науку мокши, я так понимаю, мокшавид, он может освободиться от майи. Пандит не означает, что кто-то знает санскрит или выучил писание. Это не определение слова пандит. Панда. Панда означает иметь ясные представления. Сарвабхама Бхаттачарья решил: о, этот юноша, он такой, настолько красив, ему, наверное, около 22-24 лет. Как же он будет поддерживать свою саньясу? Это неподходящий возраст, чтобы принимать саньясу. Столько много анябиласа, столько много влечения может быть. Он, я думаю, что у него не получится поддержать свою саньясу. Лучше я ему помогу. И он был настолько дерзок, что он сказал: «Смотри, ты настолько молод, это неподходящий возраст для принятия саньясы. Окей, хорошо, ты ошибся, но у тебя есть я тебя спасу». И Махапрабху сказал: «О, спасибо, это твоя милость, ты хочешь меня спасти, это твоя любовь ко мне. Я могу постоянно быть под твоим руководством. Ты настолько милостив, ты выказываешь мне столько любви, показываешь. Не ходи в Джаганнат Мандир один, потому что смотри, в тот день я был там по воле случая. По воле случая в тот день я был с тобой, а иначе кто бы тебя спас? Тот, кто защищает все миры, тот, кто для кого все миры, они как пылинка. И Сарвабхама Бхаттачарья сказал ему: по воле случая я в тот день был там, и я тебя спас. А если бы меня там не было, кто бы тебя защитил? Ты либо и ходи туда со мной, или я тебе с тобой буду посылать своего сына. Но один не ходи туда. В тот день сложилась ситуация очень опасная. Кто тебя спасет? Хорошо, я буду с тобой. Я с тобой буду ходить. И Махапрабху сказал: да, я буду под твоим руководством. Сарвабхама Бхаттачарья, он не знал, что Махапрабху был верховным, это Верховный Господь. Но тем не менее он был как магнит. Сарвабхама Бхаттачарья, даже если он не понимал, он все равно был очень привлечен Махапрабху. Я не знаю, это Бхагаван, но тем не менее я чувствую влечение. Это случается автоматически, потому что Бхагаван, он всепривлекающий. Я приведу вам один пример, и вы тогда поймете. Когда все гопики, взрослые гопики, они захотели Кришну как своего сына, то есть они хотели Кришну в качестве сына. Но Кришна был сыном Яшоды, и они просто мечтали об этом. Мы хотели бы такого сына, но такой сын невозможен. То есть никто не может быть равен Кришне. Кришна — это Кришна. То есть как можно получить такого же сына? Только Кришна равен Кришне. И они думали: а если бы Кришна только был нашим сыном, мы могли бы его постоянно обнимать и целовать. Иногда мы его видим, мы можем схватить его, но это происходит не всегда. А Кришна, так как он находится в сердцах каждого, он подумал: о, они хотят стать моими матерьми, я удовлетворю их желания. И как он это сделал? И он это сделал посредством Брахмы. Брахма пришел и посмотрел на Кришну и сказал: кто это, Бхагаваны или это какой-то пастух? Конечно же, это не Бхагаван, потому что Бхагаван, он никогда бы не принял учишту других людей. А Кришна игрался со своими друзьями, друзья откусывали фрукты и передавали ему.
И Кришна, он ел после того, как они уже все попробовали, ну, сладкий фрукт или не сладкий. И они давали ему эти фрукты. Покушай, да, это сладкий фрукт. Бхагаван, он живет во дворце, и он окружен всякими богатствами. Ну, а это какой-то пастух играется со своими друзьями, ест учишту. И он хотел проверить Кришну. И Кришна со своими друзьями, они устроили небольшой праздник в лесу, и они кушали. И кто-то из друзей сказал: «Смотри, мне моя мать дала вот это вот блюдо». «А, хорошо, тогда кушай, и ты тоже кушай». В общем, они все обменивались просадом. И в один прекрасный момент они просто заметили, что коровы куда-то испарились. И они тогда забеспокоились, может быть, они куда-то далеко ушли. И Кришна сказал: «Не переживайте, я пойду все сам проверю». Кришна, они завертели головами, где коровы, куда они ушли, куда телята ушли. И Кришна сказал: «Не переживайте, кушайте, я сейчас пойду все проверю». И Кришна ушел. И не мог нигде найти телят. И он задумался: каждый день мы сюда приходим, но сейчас они куда-то испарились, я не могу их найти. Тогда Кришна закрыл свои глаза. Потому что, как правило, Кришна, он ведет себя как человек. Но, то есть Кришна, как правило, он не помнит, что он Верховный Господь. Потому что если бы он помнил об этом, он бы не смог устроить все вот эти вот сладостные лилы. Это все устроено йога-майей. То есть и тут Кришна, он закрыл свои глаза и увидел, что это Брахма, он украл всех телят. И тогда Кришна вернулся на то место, где он был со своими друзьями. Он вернулся и увидел, что там никого не было. Все друзья испарились. Телята испарились. И друзья испарились. Где же они все? И Кришна тогда увидел, что это Брахма, и он решил испытать Кришну. После чего Кришна, он проявил себя как все телята, то есть всех, кого украл Брахма, Кришна воплотился, ну, то есть принял форму всех тех, кто были украдены, телята, друзья. Попробуйте понять значение этой лилы. Кришна вернулся домой ко всем гопи в виде их детей. То есть это, они выглядели как раньше, но это был Кришна. То есть все друзья, все пастушки, они вернулись домой, и матери, они обняли своих детей. Но это были не их дети, это был Кришна. Кришна явился в их дома, чтобы удовлетворить их желания, чтобы исполнить их желания. И матери стали обнимать своих детей, и они почувствовали экстраординарное... Они испытали нечто экстраординарное. Они были настолько привлечены. И я вам привел этот пример, как все враджа-гопи, они почувствовали огромное влечение. Они не знали, что это был Кришна, но они почувствовали что-то. Каждый день мы целуем своих детей, мы обнимаем их, но сегодня у нас какое-то особенное чувство, столько много сладости, столько много влечения, и нам даже не хочется выпускать своих детей из объятия, потому что
неосознанно, ну, не зная того, они обняли Кришну. Это не были их дети. Кришна, Он явился в их дома в виде их детей. Таким же образом, несмотря на то, что Сарвабхаума Тачари, он не знал, что это был Бхагаван, но он испытывал огромное влечение. Когда бы он ни посмотрел на Махапрабху, он чувствовал влечение, и причину этого ему была неизвестна. И когда он посоветовал Махапрабху, когда он стал давать наставления Чайтанья Махапрабху, Бануи, это муж его сестры. Сарвабхаума Тачари, у него была сестра. И муж сестры Сарвабхаума Тачари был Гопинат Ачарья, великий преданный Чайтанья Махапрабху, Гопинат Ачарья. И однажды Сарвабхаума Тачарья затеял спор с Гопинат Ачарья, он разговаривал с Гопинат Ачарья. Сарвабхаума Тачарья сказал, он Махапрабху молодой, саньяси, и также он принял саньясу в сампрадае, которая не настолько важна, потому что есть много разных ответвлений. Пури, значит, это более высокий ранг, чем Бхарати. Окей. Он взял саньясу в этом ответвлении, невысокого положения. Он принял саньясу в этой незначительной сампрадае. И я поступлю следующим образом. И я снова дам ему саньясу. И я подготовлю все ритуалы и снова ему дам саньясу. И Гопинат Ачарья, он расстроился, он сказал, что ты думаешь? Ты настолько дерзок, ты хочешь дать снова саньяс Махапрабху. Ты знаешь, кто он? Кто он? Он Верховный Господь. Что ты такое говоришь? Он Верховный Господь. Что ты такое говоришь? Какие-то глупости мне говоришь. Сарвабхаума Тачарья, у него были шутливые отношения с Гопинат Ачарьей. У них было такое близкие отношения. Они шутили, ругались. Я же тебе объясняю, ты его уже увидел, у тебя появилась такая возможность, ты его увидел, но ты глупец, ты не смог понять. И Сарвабхаума Ачарья сказал, перед тем, как использовать какое-либо слово, будь осторожен. А Гопинат Ачарья сказал, ты настолько дерзок, ты его увидел, и это Верховный Господь, и тем не менее ты хочешь дать ему саньясу. И тогда Сарвабхаума Тачарья сказал, в Каликале нет никакого Верховного Господа. И Гопинат Ачарья сказал, ты настолько дерзок, ты говоришь, что в Каликал аватара не снисходит. Конечно. Гопинат ответил, почитай в Бхагаватам. Там написано, что в Каликале является тайный аватара. То есть аватар не может себя выдать. Вот эта шлока из Бхагаватам. Гопинат Ачарья сказал, ты вот мне только что сказал, что нет аватары в Каликал. Но все написано в Бхагаватам, даже в Бхагаватам об этом говорится в Махабхарате. А ты говоришь, что нет аватара в Каликале. Нет, нет, я не могу в это поверить, сказал Сарвабхаума. А, у тебя ложное эго, ты большой пандит. Я не такой известный пандит, как ты. Но меня не интересуют споры с тобой.
давай оставим эту тему. Но однажды я предсказываю тебе, по милости Чайтанья Махапрабху, ты поймешь, что Он Верховный Господь. Бхагаван, Гуру, Вайшнавы, они самосияющие. Постарайтесь понять эту сиддханту. Гуру, Вайшнав, Бхагаван, Дам, Нам, они все самосияющие. Применяя силу, вы не сможете распознать их. Вашими собственными усилиями вы не можете узнать их. Прабхупада дает один пример. Один глупый человек, в те времена не было ни часов, ничего. И люди, они, как правило, они смотрели положение солнца. В те времена Махапрабху привел пример. Один мужчина ночью захотел посмотреть на солнце. И тогда один мудрец сказал: «Ты глупец». А тот глупец, он с большим проектором стал искать солнце. Он его в разные стороны направлял и искал солнце. И тогда вот этот мудрец ему сказал: «Ты идиот, что ли? Ты ночью ищешь солнце? Когда солнце появится, ты его сразу же увидишь. Когда солнце взойдет, ты увидишь и солнце, и весь мир». Прабхупада дал такой пример. Солнце возможно увидеть только по милости солнца. И точно так же Гуру, Вайшнав, Бхагаван, они все самосияющие. Когда вы получите крипу Ишвары, милость Бога, вы поймете, что ты поймешь, что это Верховный Господь. Что сказал Гопинат Ачарья? Что он сказал? Когда ты получишь милость Ишвары, разные шлоки, но нет времени их все объяснить. Собственные усилия, они бесполезны, невозможно достичь никакого результата, применяя свои собственные силы. Кто-то может пробовать целую жизнь, целую вечность, и не сможет он ничего узнать об Ишвара-таттве. Но если каким-то образом, по милости Гуру Вайшнав, эти люди получат милость Бхагавана, тогда их сердце очистится, и они смогут узнать Ишвар-таттву. Я не могу бросать вызов Гуру Вайшнавам, я не могу бросать вызов Ишвар-таттве. Полубоги об этом говорят в Бхагаватам. Собственными усилиями можно продолжать пробовать узнать Ишвар-таттву. Целую вечность можно пробовать, и ничего не получится. Но когда милость снизойдет на вашу голову, тогда вы сами сможете осознать. Ты сам сказал, Гопинат Ачарья, ты сам все осознаешь. Я не хочу с тобой спорить, давай оставим эту тему. Окей, хорошо, иди, ты можешь идти. Гопинат Ачарья сказал: «Я тебе дал столько много доказательств из Махабхараты, Бхагаватам, Упанишат, а ты не веришь. О, в Кали-кале аватар не является». Не является, да, ты прав, но тем не менее является, но это скрытая аватара. Прахлад Махарадж сказал эту шлоку.
Аватар приходит, но он не выдает себя. Махапрабху, он скрывает, он под прикрытием, он притворяется преданным. И Махапрабху, он берет пыль с лотосных стоп преданных. «О, благословите меня, преданные, я хочу получить Бхагавана». Но он сам Бхагаван. Таким образом, Махапрабху всегда скрывался. Я вам могу привести столько примеров. Он постоянно прятался, но Бхагаван, он самосияющий. Кто может его не узнать? Если вы только посмотрите на Махапрабху, вы придете к заключению, что такие люди не существуют. В бесконечных мирах нельзя найти второго такого человека. Его деятельность, его према, все, что касается его, оно все говорит в пользу того, что он Верховный Господь. И не стоит сражаться. И тогда Гопинат Ачарья, он оставил этот спор, ушел. Сарвабхаума Бхаттачарья хотел дать снова саньясу Махапрабху. И Гопинат Ачарья сказал: «Ты не знаешь, кто это. Он не зависит от сампрадаи, и это все не важно. Это Верховный Господь». Тогда они начали ругаться, и Гопинат Ачарья потом передумал, больше не захотел спорить и сказал: «Одним прекрасным днем, если ты получишь милость Бхагавана, ты сам все поймешь. Я не хочу с тобой спорить». Тогда Сарвабхаума Бхаттачарья сказал: окей, иди». Как ты можешь сказать, что это Бхагаван? Есть признаки. Когда кто-то заболевает, есть признаки болезни. В моем детстве я знала одного доктора, и он работал с одним известным доктором. И, в общем, он, когда брал, когда измерял пульс, он все уже знал, что мы вчера вечером ели. «О, что вы ели? Ничего, ничего, не врите мне, что вы там ели вчера вечером». То есть как только он трогал пульс, он сразу все понимал, что к чему. То есть есть признаки. А сейчас, как это все работает? Сейчас вас отправляют: иди делай анализ крови, иди делай рентген. И если человек беден, его отправляют делать всякие анализы. Они хотят просто вытащить все деньги из карманов бедных людей. Мы видели таких докторов. Они просто трогали руку и все говорили. Но сейчас не существует таких докторов. Сейчас только анализы разные делают. Сделай такой анализ, сякой анализ. Но сейчас такие доктора, их нет. Вы не можете понять, кто Верховный Господь. Преданные могут это понять. Когда чистые преданные смотрят на кого-то, они могут понять, что у этих людей в сердце. Вы не можете водить за нос чистых преданных. Они понимают. Когда бы они ни посмотрели на ваши глаза, они могут все понять. Вы не можете их водить за нос. Они видят все ясно. Проанализировав ваши поступки, послушав два слова от вас, они могут прийти к заключению: «О, это Ачарья, он абсолютный материалист». Материалист. Это материалист, а не Ачарья. Достаточно им просто услышать пару слов. «А, как же так? Все выражают ему такое почтение, у него тысячи учеников». Но факт остается фактом. Правда остается правдой. Вы не можете спрятаться, оставаться под прикрытием в обществе преданных, вы будете обязательно выведены на чистую воду. И Махапрабху
он никогда не может спрятаться как положено. Он пробует, но его преданные, они могут понять сразу же, это Верховный Господь. И постепенно я вам все приведу больше примеров, и вы поймете, как Махапрабху, он хотел изменить сердца Майавади. А сердце Майавади сравнивается с камнем. Пасанда, знаете, что такое пасанда? Пасанда — это как кусок железа. А сердце преданных, оно подобно маслу. Сердце преданных, как масло, оно такое мягкое, оно плавится, расплавляется. Но майявади, они пасанда, их сердце как кусок железа. Но Шри Чайтанья Махапрабху, ему удалось расплавить сердца тех пасанда, майявади. И их сердца сравниваются с куском железа или с баджирой. И Махапрабху, ему удалось расплавить их сердца, но Махапрабху ни с кем не сражался. Он всегда был настолько скромен, и он изменил сердца майявади. Sankirtanam ritarase ramate manoshche Premaham budho viharane judi chitta bitti Chaitanya chanda charane kurutanuragam Chaitanya chanda charane kurutanuragam Vanchakalpataru sikhavasindhu Patitanam pavana bhavishnam yonam